не знаю даже, что сказать. Проигрыш очень обидный. Настраиваясь только на победу. Но... Днепр очень хорошо сыграл. Половина ребят не настроилась. Даже не половина, вся команда не настроилась, расслабились. Догнать не получилось. Еще раз хочу поздравить команду «Днепр» с хорошей игрой. Больше не буду ничего сказать. Сюда, пожалуйста. Да, ты в Как ваш комментарий игры? Фу. Игра была невероятно тяжелая. Ну, понятно, это же игра за чемпионство. Игру выиграли, выиграли благодаря только защите. Выполнили все установки тренера. Ну, я так считаю, хорошо сыграли на подборе, выиграли подбор 10 мячей. Играли команда, настроились, настрой был очень серьезный. Главное, что не перегорели, попали свои броски. Ну, вы знаете, я еще раз вернусь вот к этому турниру именно среди дублей. Он, это, я считаю, хорошее как бы, мероприятие, очень полезное, потому что в нем играют игроки от кадетской и до молодежной сборной. Ну, в основном там юношеская, молодежная и некоторые игроки кадетской сборной. Ну, у нас в конце сезона, например, два игрока 95 -го года уже были, играли несколько игр именно на этом уровне. И, в общем-то, весь сезон держат в тонусе игроков, в игровом тонусе. Естественно, некоторые игроки прибавили, то есть, ну, видно по по чемпионату как бы добавляет из добавляли от игры к игре особенно в конце чемпионата видно было что катили ребята многие как бы и кандидаты в сборную не некоторые как бы ну сделали неплохой прогресс посмотрим что это даст как бы на европе но я думаю что всегда как бы плоды ну, есть нормальные когда есть поставлен нормальный процесс ближайшие планы ну, вы знаете, у нас финал Европы в июле месяце, в середине июля, 14 по 24 игры. 26 мая мы планируем собрать ну, человек 18 кандидатов, не весь заявочный лист, но человек 18, те, которые, ну, как бы, по нашему по мнению штаба, будут как бы, более достойны. Первые сборы, после сбора мы ну, как бы, сузим круг кандидатов, те, которые уже будут, там, человек 14, которые будут уже а дальше готовиться. Второй сбор, турнир в Турции, там еще один сбор после Турции, контрольные игры с Беларуси В общем-то, такие вот планы. Спасибо. Спасибо. Ну, вы знаете, такие игры, такие турниры. Они очень полезны для молодых игроков, для молодых команд. Потому что здесь э, как бы проявляются все качества, особенно вот в таких скоротечных, где э, олимпийская система проиграл, выиграл и так далее. И здесь э, как бы проявляются все качества игрока, всех игроков. То есть турнир э, регулярного чемпионата это одни игры. А вот именно этот турнир это абсолютно как бы другие соревнования, можно сказать. Даже взять тот факт, что по сезону мы дважды обыгрывали Днепр, Днепр Днепропетровске, причем менее сильным составом, то есть те ребята, которые играли только в дубле. вот, то есть у нас как бы по чемпионату 3-1. Вот, ну и может быть, те две легких, две легких победы, которые были вчера и позавчера, может быть, сказались, потому что ну, как бы есть такое ощущение, что ребята поверили, что можно малой кровью обойтись. И первую, первую половину просто как бы присутствовали на площадке. Ну, это мое субъективное мнение, но оно было действительно так, потому что в защите команда практически не играла. Если брать вчерашнюю игру против Донецка, я считаю, что Донецк тоже сбалансированная, хорошая команда чемпиона. Первое место по регулярном чемпионате. Если брать защиту вчерашнюю и брать защиту сегодняшнюю, это, как говорят, в Одессе две большие разницы. А вот. И отсюда как бы есть общий результат. То есть если команда хочет выиграть только победой, только победой, то это бывает очень редко. Ну и, в общем-то, естественно в раздевалке состоялся серьезный разговор, хотя и до настраивалась команда. Мое мнение было, настрой был очень такой вот. Может быть перегорели, не знаю. Может быть. И вы же знаете, что защищать звание чемпиона всегда сложнее в психологическом плане, чем его. Вот некоторые из игроков, которые были в финале прошлого года, заходили когда в зал на разминку, говорят, в прошлом году мандража не было, так вышли, 20 выиграли, как бы ни в чем не бывало. А сейчас, говорят, мы, ну, вот между собой говорят, а сейчас, говорят, я чувствую волнение. Ну, то есть, действительно, накладываются все эти моменты, и вот состояние игроков, оно, ну как бы вот есть такое, как есть. Днепропетровск, молодцы, я их поздравляю. Они заслуженно победили, потому что был э, очень серьезный настрой. Видно было, что команда вышла биться, именно биться. Они били в защите, они себя не не жалели и ни в защите, ни в нападении полностью отдались и, в общем-то, игре. И я считаю, заслуженно победили. Я их еще раз поздравляю, в общем-то. Очень хотелось сегодня взять реванш за прошлый год, где в Киеве мы уступили. Поэтому настраивал ребят биться за каждый мяч. Только здесь мы могли сегодня обыграть более опытную команду Киева. Я считаю, что 48 игр, они 5 человек из них провели в Суперлиге, в мужском баскетболе, где больше скорости, быстрее принятие решения То есть, и только самоотдача сегодня, только игрой в защите могли мы сегодня победить. Спасибо ребятам, что они выполнили сегодня игру в защите. От игры в защите у нас пошло и нападение. Сегодня попал и Ваня Белецкий, который до этого две игры где-то смотрелся, Игорь плей смотрелся не, не очень важно, хотя все от защиты.